Сборка гидроусилителя ничего не показала, и, соответственно, машина также осталась стучать. Из сервиса я выехал с таким же стуком, похожим, все остальное. Промониторив интернет, так и непонятно, почему стучит, вот как вот на видео звук, вот сейчас будет тоже, я поставлю кусочек. Не знаю, почему стучит. Посмотрим. Сейчас попробую подтянуть шкив. Сильнее, очень сильно затянуть гайки, болты шкива. Посмотрим, что это даст. В общем, что я заметил. Был откручен действительно шкив. Пара винтов вообще легко открутились. И пришлось подтянуть посильнее. Сейчас фиксатор резьбы я поставил. Сейчас подожду пару часов, чтобы он там прихватился, этот фиксатор резьбы. Выйдем, попробуем завести, посмотрим, будет стучать или нет. Вот завел машину, ничего не стучит, ничего не шумит. То есть дизель работает ровно. Слышно, как дизель тарахтит. И все, и шума нету, который был лязганный стук. Так что вот такие вот сервисмены есть у нас, которые очень хорошо делают машины.